против или за. Простите. Опустите, потому что давайте кто И сегодня непростое для нашей страны время принял вот. приняло решение баллотироваться на пост президента Украины. Я ответственно вам заявляю, чем бы ни закончилась эта президентская кампания, на какие бы вершины не занесло меня народное доверие, или в какие бы пропасти мне не пришлось бы упасть, я никогда партию и своих избирателей не брошу. Ни ради должностей, ни ради каких-то других жизненных преимуществ. Я был членом партии регионов, я им останусь. СССР партии регионов решил поддержать кандидата, кандидата на пост президента Украины на неочередных выборах президента Украины 25 мая Топкина Михаил Маркович. Благодаря ветру перемен, смелости членов партии регионов, мужеству простых членов партии регионов, мы наконец-то снова стали партией. То, что сегодня происходило в этом зале, войдет в историю партии навсегда. Это была прямая, честная, откровенная дискуссия на непростые темы в непростое время. Я пользуюсь случаем, хочу высказать слова благодарности Владимиру Васильевичу Рубаку, Александру Сергеевичу Ефремову и Борису Викторовичу Колесникову за то, что они очень сложное время для партии сумели организовать и провести на высоком уровне второй этап 14-го съезда. И прошел он не в Донецке, не в Харькове, не в Днепропетровске, а в Киеве, в столице нашей страны. Нас ждет трудная и напряженная политическая борьба, поэтому 14-й съезд партии регионов объявляю закрытым.